Ді, вітаємо вас в київському пасажі. Сьогодні він перетворився на артівський простір, тому що Маша Шовіна презентує своє нове творіння «Lost and Founds Ось в цих мандрівних контейнерах Ukrainian Fashion. Ми там де стиль. а для чого ж воно? Мистецтво для того, щоб до нього можна було дотикатися. Да. До да. тебе можна, наприклад, до Потому что автор и поряд, и автор на шедеврах. Как так сталося? Год назад где-то начался этот проект. И это Киевская область, село такое-то, такого-то района. И причем удивительно, что уже местные жители даже узнают и делают скидки на творог, ага. на молоко. Все время спрашивают, а можно я их нарисую? Да, говорит Маша, а может быть я тебе попозирую? Приходится как-то вот... Це наступна серія робіт. Я ж не можу уходити від концепції. Я ж тільки себе рисую, вже не виходить. А чешкан тільки обезьян. Тому ми в цьому плані абсолютно засеявлены. Я зрозумела. А, а Невід'ємний атрибут, який я сьогодні теж бачу, намагалася а, в свій лук внести, це хустка. Традиційна, українська а, в тебе, в твоїй колекції? вони Є, але більшістю з них були пошиті куклы, які ви бачите. поэтому поменьше в гардеробі. Но есть, есть. Расскажи, самое вот про Лялек. Они такие секси, аутентичные украинские. Что ты хотела ними донести? Потому что так и ты из своей фигуры их копировала. Да, это неизвывшийся мечты, тонкая талия, большая грудь, раскидистые бедра. На опять же, да, это своего рода оберег. Вот тот, который всегда был раньше в украинских. ляльки мотанки. Да, самый так. Просто сейчас, в силу того, что все меняется и приобретает какой-то Булі современний аспект. Я подумала, що вот сьогоднішній оберег дома благополуччя должен бути именно таким. Вже те, що це відбувається ось в цьому контейнері, то це абсолютно нове бачення мистецтва. А Звідки ця ідея прийшла? Чи можливо тебе хтось підштовхнув до цього? Просто На сегодняшний день искусство может существовать за рамками, да, музея или каких-то привычных галерейных пространств. И для Киева мне показалось, что это будет как-то круто выглядеть. Вот поэтому мы здесь. Круто? На правде круто. И зараз головная. Не знать, из гостей, что они ожидают и насколько ты их все вражає. Які безпосередньо займалися і організовували ось всю цю красу. Ну, По-перше, дякую за дуже креативний підхід. А, я знаю, що це з вашою допомогою, але це ось ця людина, хто це все реалізував. Вітаю! А, звідки ця ідея взагалі нереальна? Так, взагалі, що вам дозволили тут, в центрі Київського пасажу завести красенів? скільки там? 40 тонн? 40, тон, <гум> да, 40 тонн, так. Контейнер дійсно 40 тонний а второй 5 тонн, тобто 45 тонн. контейнерів повного іскусства. Представлені сьогодні здесь. Ідея на самом деле завичати Маша Шубіна, тому що вона вся повна цих ідей. вона їх реалізує сіюминутно. Чого ви вирішили підтримати Машу Шубіну? Так, вона є новатором, вона є трансетером, артівським, якщо так можна сказати. А Можливо, з українських митців ви хотіли б теж підтримати ось такий нестандартний спосіб. Або якщо все ж таки маша, то чому? За які її якості? Ну, вам же ж нравиться наша пак? Тому ми її підтримали. Насправді, багато талантливої молодежі, багато талантливих художників, які ми будемо підтримувати. Ну якби не хотіли розкривати наші плани, я думаю, ви узнаєте об этом ближайше время. это бы в эпицентре от Киевского пассажа. Зазвучай тут вот, светофорные бренды демонстрируются. Сегодня это арт-перформанс Маши я Как тебе работа? Или ты успела Да, да. Это очень интересно. Я рада за ребят. Они большие молодцы, что, что поставили сюда этот ящик. И, и что, что они, во-первых, сюда его доставили ничего не разрушили, потому что пассаж все-таки очень красивый. Mm -hmm они молодцы, что знакомят украинцев с таким видом галереи. Они, ну, они вообще очень крутые. И большое спасибо отдельно Хелен Марлин, что они вписались в эту историю и помогли со всеми там, формальностями, разрешениями. Ну, работы. Маша, это всегда весело, это юмор. Многие выдающиеся личности считают, что к жизни, а тем более к искусству, нельзя относиться серьезно. Я разделяю их в точку зрения. А то, что касается каких-то хэппинингов, которые происходят вдруг на привычных местах, это очень здорово. Маша не знала в Европе, и мне здесь что тема, которую она выбрала, будет не только успешной зовні, не только для того, чтобы її показать, але и будет иметь коммерческий успех. Я честно очень люблю Машу и, в принципе, я увидела снова Машу Шубина. <говорит> <говорит> это звучит как шутка, но uh, она выработала у нас привычку и uh, привычка это то, чего сложно избавиться, и сложно избавиться от привычки ходить на Машу, смотреть и восхищаться Машей и ее uh, бесконечным талантом экскебицировать себя э, и делать это каждый раз по-новому и классно э, мне очень понравились э, женщины украинского пошива мне кажется это просто гиперсимволично и это та тема которая которая как надрыв всегда актуальна в киеве в украине и э, это супер классно что маши ее эксплуатирует изучает транслирует и еще и такими очень интересными медиа э, ну вообще языком арт Ну, то есть мне все очень... Очень нравится. Когда-то я имела смелость Машу не осуждать, но как-то так задаваться вопросом, Маша, почему же всегда Маша? Но сейчас это уже как бы совершенно понятно, почему Маша, и это круто. Маша, она очень модная девчонка, она цевичевая. Ну, заздалегідь. тому що саме ну, декілька років тому, коли вона тільки починала свою кар'єру, вона теж починала саме з таких хусток, але Це були Ермес. Mm -hmm. це, ну, це те, чим вона прийшла як митець на цей ринок сучасного українського мистецтва. І мені дуже приємно, що зараз вона перейшла від якихось таких брендових речей до, ну, до чогось більш оригінального. І це мені дуже подобається. І саме ну, що Цікави в цьому, і не всі це знають. Насправді, ці хустки вони теж, ну тобто, взагалі, справа йде про такий баланс, тому що завжди в житті присутній якийсь фейк. Тому що насправді ці хустки вони теж не, не справжні українські. І коли ми знаємо просто дуже велику якусь, це просто вершина Айсберга. а ще там дуже багато всередині, так само, як в українському народному одягу, тобто ще можна багато. брать для своей работы дуже багато каких-то идей. Тому що я знаю, що ти любиш яскраві аксесуари, а хустка це невід'ємний український атрибут. Ну і зробіт Маші, я так розумію, відтепер він стане розкішним міжнародним атрибутом. До речі, один з трендів, який в принципі ніколи не виходить з подіумів. Мені здається, що завдяки Ульяні Сергієнко хустки зараз стали дуже актуальними по всьому світу, і гріх не підтримати цю тенденцію. У мене були хустки, але я перестала якось їх носити. Знаєш, мабуть, тому що. От не знаю, мені здається, що це темп життя. Чомусь от о, такі великі хустки, не маленькі, так? а великі. У мене якась асоціація, що я якось повинна повільніше ходити. Між прочим, хустка у мене є. Найдется несколько, да, найдется разных платочков. Не факт, что именно таких, как у Шубиной, но без платочков никуда порядочной девушки не деться. Пустки нема, но у меня есть, у моей дочери есть кожухи. Дитячие, очень классная. У меня, к сожалению, пока что нет таких же, но вообще тему аутентики украинской я планирую эксплуатировать в своем гардеробе гораздо мощнее, чем на данный момент. Я на самом деле фанатка. У меня фетиш по платкам. У меня их, наверное, сегодня уже больше 70. И да, это все платки, привезенные из разных стран. Опять же, сделанные своими руками, либо заказные. И они все абсолютно разные. Разного сезона. Ну, в общем, это отделено. отделено, этому отделено большое отделение в моем гардеробе. Особенно в мене, конечно, есть, и в ну, я, конечно, понимаю, что это надзвичайный тренд. Я хочу внимание на твою красивую диадему, сразу питаю, спрашиваю, кто это, что это, Це американський дизайнер Раджана Хан. Вона в свій час, от коли відроджувався Дім Ланвен, він був остро такий модний. Вона розробила для них всі прикраси, всі ці масивні хрести, всі перли в колготках. Це все розробила вона. А потім вона зробила свою лінію. Це власне її витвір. Ну не можна не запитати про твій а, красивий такий рожевий ніжний лук, ніжний. А... Ты же знаешь детскую сказку Розочка и Беляночка. Вот сегодня я Розочка. А ты почти Беляночка. А да, я Беляночка, Цыганочка. Давай человеком мы назвали спина. Вау, это здорово. Открытые спины, это классно. Это Солянка и моя фантазия. Это Кристофер Кейн и джинсы легендарной американской марки мужские, Оверсайз». Человечи джинсы, e yeah. Боже, посмотрите, как он круто выглядает на Юлии, плюс на э, ее брюлини я бы так сказала, это тотальный handmade, как ты можешь видеть. Я, в общем, очень люблю, конечно, заниматься креативом и, можно сказать, 60 процентов моего гардероба сегодня, особенно парадного выходного, это все-таки мои какие-то идеи. Это старое, вот, винтажное украинское платье собственно а которая да которая мне очень нравится в силу того что она сделана максимально руками и э, где-то оно выцвело где-то оно потерлось, где-то оно припылилось и мне кажется вот на, наряду с такими вот яркими новыми современными работами я должна была выглядеть именно так плюс коса да мы ее видим практически ну, на многих работах коса волосы это тот нолчь то наследие которое вы вот меня серега видите какая Я все побачила. Це те, що залишилося від коси. Ukrainian Fashion мода в деталях. Тому ми звичайно звернули і на твою а, красиву сережку, і на твою косу, і на твій лук. Ну і власне, на роботи. уже сама что ты теперь головный редактор в Ukraine. на самом деле я и раньше -то, в общем не не на улице себя нашла а, поэтому Завыча. вот вот этой вот гигантского перелома в моей биографии который все там склонны усматривать его не было я делала отличный журнал и он слава богу остался отличным на моем месте фантастический редактор я буду делать другой фантастический журнал я горда и счастлива меня выбрали на эту должность не потому, что я знаю на память всех дизайнеров, всех моделей, всех визажистов, всех стилистов, а потому что я действительно фанатею от своей страны, я обожаю все то, что сейчас в ней происходит. За это меня выбрали именно этим, я и намерена заниматься. Ты знаешь, я думаю, что это Справедливо для нашої країни. Взагалі, коли от люди питають у мене, вони думають, що це якась конкуренція. Так, вона, ну, вона існує, так, це є. але... У цьому конкуренція – це кайф. запорука успіху, насправді. Це, що ти дуже вірно сказала, тому що в цьому є кайф. Це означає, що е, буде правильна така конкуренція, ми будемо робити ще краще щось. І мені це дуже подобається. Взагалі, я дуже конкурентна людина, тому. Мне приятно чувствовать этот драйв, этот адреналин. тому я только за.